Всем привет! Сегодня мы поиграем с вами в свой Whisper. Игра наподобие пасьянса. В принципе, сейчас вам покажу. Так, ну, здесь стандартный режим. Мне нравится он, персонажа. У него 70 здоровья. И чё? Один персонаж у меня, кстати, недоступен. Ну, играть я начал недавно. Давайте я расскажу про персонажей. Первый здесь персонаж, так, Латоносец. Но у него здоровье побольше будет, чем безмолвный. Золото, я понимаю, у них у всех одинаково, да. Ну, значит, последний солдат Латоносца подал свою душу, что владеет демонической силой. Ну, сила, так понимаю, это вот эта пылающая кровь, ну, просто восполняет 6 здоровья, да. Ой, там. Безмолвное. Ну, тут здоровье поменьше, конечно. Кольцо прикольное. 2 карты дает в каждом начале раунда. Тоже неплохо. Этот персонаж недавно выпал, еще не играл. Поебать на него. В общем, ну, давайте что. В принципе, начнем. Здорово. Так, выбрать, получить действительную карту. Посмотрим. Ну, золото не очень проклятие. Ну, давайте бесцветную карту получим. Так, мы становимся врагам. Эти карты из... Сколько не можем сыграть? Просветление. Это нахуя. Так. Это лучше будет. Хорошо. Так, ну давайте выберем место, с которого мы начнем. Легенда есть. Так, посмотрим. Вот это мне больше нравится, но здесь начнем. В принципе, игра прикольная, пассианс такой. Ну вот тут вот эти вот черные. Ош. Посмотрим. Боюсь, треугольник полностью. Давайте на него. Свернусь по соседи. Просто так сделаем. Что там? 4 хп все. Ну давайте. Блять, не защиты еще. Так, ладно, давайте так сделаем. Ну, мы все еще броню немножко. Посмотрим. Да, эти удары вообще попу мне, блядь, брони больше, чем у них. Так, это энергия, за нее покупаю эти карты. Да, посмотрим. И это все. Давайте я просто его убью сейчас. Так. Ну, этому человеку тоже пизда. Давай. Вот все. Профессионал в деле. Возьмем зелье. Так. Блин. Классная карта, кстати. Наградам. Ну, продвинемся дальше, давайте. Так, начало боя. Ага. Ну, то есть я хочу тут сразу использовать. Давайте еще тут сразу используем. Ну, смотрите, он меня будет бить, так что я сразу защиту возьму. 10 урона по-моему. Довольно простая игра, в принципе. Научится любой, даже. Ладно, не важно. Ну, сейчас мы обезрейника быстро. Нанесем ударчик. Броню. Да, похуй. Ну, как еще можно что-то пройти карту. В любом случае, если я ее не потратил, она будет сюда обратно заброс. Тут тратим все карты, еще поебать. Ну, что это такое? Слизи. Ну, желтый уже, ладно. Я понял. Поебать, уже самой сдохнул. Так, золотишко, выберем карту. Ой. Кстати, проверим. Никогда я не брал, что проверим. Кто у нас? На вашем пути попадается зал, центр которого окутан мерцающим светом. Его теплое свечение и завораживающие отблески манят вас внутрь. Нихуя. О, нихуя! Так, улучшаем. Меня устраивает. Чё, поебать. Давайте вот сюда пойдем.
Что тут у нас? Вы забрели в тупик и собрались бы вернуться. Внезапно с потолка обрушатся стены. Блять. На стены возникают три лица. Забудь, что знаешь, и я отпущу тебя. Понятно. Кстати. Улучшить. Преобразовать. Хочу преобразовать. Карточку поебать. Так. Так. А посмотрим. Кстати, что-то прикольное довольно-таки. Ну, сейчас поехали в бою в принципе. Так, что получится? Ну, это бесплатная карта начнем. 9 урона. 5 карта, это хорошо. Наносит 6 урона. Да, просто пройдем. И все равно еще делаю. Ладно. Ну, слушай, отлично потратить. Все равно сейчас мне брониться не понадобится. Такое. Сейчас стоит такое тоже. Беззрительного. Не выдавался особо. 9 урона нанесем. О, вот это классная карта. На. Один слепория меня вообще не пройдет. Не заблокировано. Дальше. Что там все силы наращивают, меня сейчас обезвреживают просто. Ладно. Дальше. Мы его сейчас убьем. Че, серьезно? Зелье скорости. Зелье его. Вы не сможете выбирать как на этом продукте. Нет, короткий. С ней играл в лагерь. Ну, короче, можно либо восполнить здоровье, либо улучшить. Здоровье не либо, значит, улучшить. Пиздец, значит. А, ну да, там не лучше. Да, подумай, что лучше. Так, если я лучше, это что ли? Такой если. Мне так надо хороший. Это лучше. 11 урона. А наносит кому 11 урона? Мне или? Да. Так, 11 нет, а, ну это фрагам, да. Блин, 8. О, это тут мне нравится. Да, а может? Так, секретик, что там у нас? Вам ссылка является странный синий гуманоид в золотом шлеме. Здравствуйте, я кликаю. Тебя интересует меня судей? Иди нахуй, дурак. Ладно, исполним задание. Посмотрим, что можно купить торговцам. А мне что? О, акция. Пятерочка. О, я получается это. Вот это хорошая карта, кстати. Я куплю вот эту и вот эту. Акции. Блин. Красная цена получается. Ладно. По какому пути пойти? Типа здесь секреты враг, да? Здесь. О, здесь босс будет или костер. Конечно, здесь. Здесь какой-то секретик будет. А потом это. Здесь на костер будет. Вот это лучше. Что это? Во время боя с ногами? О! Я как раз сейчас к кликну пойду. Это удача. Ну, он уже просто... Начальный высос. Непонятно. Жди, может сначала сок. Мастерство выберут тут. Ладно, складывает. Отлично. Вчера я его попробовал. Может, и бесплатно достанется. Я его вообще офигел. Да, парень думаю. Но он уже мертв. Я сейчас не очень слабо, я не знаю. Ну, сколько он не хочет вести время, то сегодня забросился. Вот, он уже. Да давай, бей. Нет, все, что ты пошел, нет. Еще карты мне нужно. Он уже мертв. 9.
И еще 4 вражных. Личное перо. Из каждой 5 карт пройдено рассмотрит здоровье. Заебись. Я теряю 6 сил, это замешал. Опа. Кстати, да. Ну тут хороший выбор. В принципе, я хочу карту улучшить. Если лучше. Да я могу здесь ее улучшить. Здесь был секрет. А здесь тоже. А где лучше ставлю? Я хочу карту улучшить. Здоровье у меня все нормально. Да. Прилетает 6 сил. 8 сил. 6 урона всем, ладно. Да идет. Let's go, и ваша дальше. Вообще, в принципе, игра такая легенькая. А кому там? Кто самый любимый? О, так, как раз используем карточку. Нахуй. Бам, блин. Я разъебался. Это, блин, стоит 43 энергии. Особенно на одну из карт спошло. Каз. О! Так, тут. Но здесь нам все равно нас слышит. Ага. Мне не нравится их отношения, блядь. Резня. Вы проходите мимо жуткой статуи, держащей несколько масок. Позади вас раздается тихий шепот. Стой! Детская. Оборачиваясь, не такая сидит. Дай потрогать. 70 минут. Меняться. 50. Ну, в принципе, я рискую. Не, да. Давай сюда. Ваше лицо заменили? Прикольно. Окей. Что это значит? Вы стали на редко взломанную. Ладно. Сейчас я... Ничего не понимаю. Дает один артефакта. Блять. Дает два сбрасывается. Стратил. Дает 2 ловкости, дает 5 защиты. О, акция, регуляцию. О, кстати. Акция хорошо. Ну, так всем. Я могу зелье купить. 2 силы. Наносит 20 урона. Ладно. Сегодня наш штаб сегодня расширились, блядь. Рывок. 13. Ой, ну это какая-то имба получается уже. Вообще жизнь. И шар размотаю босса. Чё это такое, блядь? Вот что-то хуйня дает. Это просто каркарди говорит, блядь. Хуйня ебаная. Так, ну. Папу карту вдруг не использую. Сломаю. Рывок. Сначала ужас наломал. Он не вернулся. Урон. Ай, блядь! Ладно. Нормально. Пойдет. Все равно, может, не такое-то, может быть, говно быть. Ебать. Следи, побежаться. Подсечка. Код весов подсечки. А он думает, он долбоёб. Козел. О, коленом в лицо. Давай сюда. Это пока он не берет, но сначала ему колено в лицо, естественно. Вот опять. О, нифига, 9 урона. Я блять, от мудоха у него уже... Ясно, блять. Подстава. Хотя... О, отлично. Давай. Да. Так вот. И оборону, естественно. Давай. Ну что ты мне подскажешь, долбоёб. Ой, да поворот. Бля.
Нормально пойдет. Битовый урон. Так, на крона уже такие самые видимости. Так. Хорошая как. 13 урона. Я не просто... Не знаю, не может быть. Не еще нет. Давай, погнали. Да, блядь, что он раскладывается с ним? Блядь, вот как слизь ебучая. Нахуй. Похуй. О, у меня атаковать хочет, нихуя. Ну, ушел кто-то, конечно. Да. Так мне есть снесет сейчас. Облизывание? Ты кого облизываешь? Ну, сука, не облизывание. Я не парень. О, потрошение. Ну, потрошение на одну, правильно, не успеет так. Подожди, взял карту, да? Сжигается. За сброшенную, сука. Не бросил ничего. Пидорас. Лучше, чем будет. О, прервано, нихуя себе. Это я удачно сделал. Сейчас меня. Сколько ему добавки накладывать? Ладно, оборона. Запасывай, очевидно. Ладно, понимаю. Всех имен. Этот посыл никчемный, ну смысл нет, ну ничего. Я сбрасываю спокойно. А ты его обогрел? Охуеть. Коллегом лицом. Ой, бля, сейчас. Да, и подсечка, нападаю шансы, и точно. Я говорю, что здесь он. Разложил пассианс все так. Едкий плевок, чё хуй? Че, ебанутый, блядь, сучка? О! Отлично. Могу себе позволить. Так, стоп. Ладно. 6 урона, 6 урона. Не знаю, добить хочу. Я еще не блядская. Ничего повезло с убитым. Не, я умру на зоне. После него. Почему? Мне кажется, как... О, слабость. Да. Сейчас всех убью. Сейчас так вот сделаем. Защиту все сделаем. Чё, что видишь, не особо. Это раз. Может быть, не убил. Да все, он уже труп. Блядь! Последний хуй остался. Кто-то мне сейчас... Хотя я вроде хилит, который... Понятно. Топ. Европа разделит и как. Ладно. Да. Может, не просто это понятно. И сил, подали. Маг теряет силу, накладывает все в порядке.
Так, что же мне на этот раз попадется? Ясно. Особое проклятие. Перелики. Не дает ничего волшебного, а не включится. В начале вашего хода. Да похуй. Мне золото не надо, я блин.